Tout le monde parle tatar de Crimée ici. Oui. Уважаемые студенты, дорогие гости, я рад приветствовать вас здесь. Chers étudiants, chers invités, je suis ravie de vous saluer ici. Я приехал сюда для участия на сессии ЮНЕСКО. Je suis venu ici pour participer à la session de l'UNESCO. Поскольку здесь сегодня должны были рассматривать вопросы, связанные с Крымом. Puisqu'aujourd'hui, on devait entendre des questions liées à la Crimée. Поскольку ЮНЕСКО имеет такую специфику, она рассматривает только вопросы культурного наследия, образования. Puisque la particularité, la spécificité de l'UNESCO est d'étudier les questions liées au patrimoine culturel et à l'éducation. Задача была в том, чтобы дать оценку тому, что происходит сейчас после оккупации Крыма российскими войсками. Il s'agissait de donner une qualification de ce qui se passe aujourd'hui après l'occupation de la Crimée. Россия приготовила там свой доклад, где рассказывается на 12 страницах о том, как, оказывается, мы счастливы зажили после того, как они оккупировали Крым. La Russie avait préparé, donc la délégation russe avait préparé un rapport de 12 pages où ont été décrites en long et en large le bonheur dans lequel nous vivons depuis l'occupation de la Crimée. Сильная сторона России в том, что она их очень сильная пропаганда. Это очень лживая, но она такая массивная, она такая напористая. И проблема у нас сейчас в том, что очень много людей, и в том числе даже в Европе, не очень осведомлены о том, что происходит сейчас в Крыме. La force de la Russie est justement sa propagande. Cette propagande est mensongère, mais elle est très forte. Et le problème est que beaucoup de gens, en Europe y compris, ne comprennent pas, ne savent pas ce qui se passe réellement chez nous. Там доклад россиян начинается с протеста, по поводу того, что вот резолюции, которую подготовили и за которую будут голосовать, я думаю, эта резолюция будет принята, начинается со слов, что это Крым, территория Украины. Они заявляют протест, заявляют территорию России, потому что, оказывается, там народ выразил самоопределение. Donc la journée a commencé par la protestation de la délégation russe contre donc la formulation de la résolution qui devait être adoptée, et que je pense sera adoptée demain, et cette préambule, cette première phrase de ce document commençait par la reconnaissance du fait que la Crimée est le territoire de l'Ukraine. Et la délégation russe protestait en disant que la Crimée est le territoire russe puisqu'il y a eu un vote de la population. Вот я хотел бы в нескольких словах сказать о том, как это самоопределение происходило. То есть события конечной давности. Et je voudrais tout d'abord dire quelques mots sur la manière dont ce vote et cette autodétermination s'est déroulé et vous parler des événements qui ont eu lieu en Crimée il y a un an. Многие вот последний год меня часто спрашивают, было ли это спонтанным действием России, или оно было запланировано много лет назад? Depuis un an, on me demande souvent si ce qui s'est passé était spontané ou s'il s'agissait d'une opération préparée depuis de nombreuses années. Но вообще-то, конечно, казалось невероятным, что вот в 21 веке, когда это государство ведет свои войска на территорию чужой страны, не только там что-то будет наводить какой-то угодный ему порядок, но даже останется там и даже присоединит эту территорию к своей территории. Il semblait absolument incroyable qu'au XXIe siècle, un État puisse faire venir ses troupes sur le territoire d'un autre État et non seulement y mettre de l'ordre en quelque sorte, mais ces troupes y resteront et cet État finira par annexer ce territoire. Конечно, не было секретом того, что Россия постоянно поддерживала, финансировала пророссийские организации, все время создавала какие-то проблемы в Украине, но чтобы вот именно присоединить Крым, откровенно говоря, в это тоже я долго не верил. Я думал, все время они это делают для того, чтобы держать Украину в напряжении, чтобы она не могла проводить свою независимую политику. Bien
Évidemment, tout au long de ces dernières années, la Russie finançait des forces pro-russes qui donc militaient et tiraient du côté de la Russie, mais nous ne croyons pas, moi non plus, que ça irait jusqu'à l'annexion. Et très honnêtement, je pensais que ces agissements étaient là pour maintenir l'Ukraine sous une pression constante. Но вот после войны, российско-грузинской войны 2008 года в августе, тогда я помню, я еще сделал заявление в газету «День», что следующий на очереди может быть Крым. Mais je me souviens que lorsqu'en août 2008 donc a eu lieu la guerre russo-géorgienne, j'avais donné une interview au journal DEN et j'avais dit que la prochaine serait la Crimée. Я в своей публикации тогда говорил о том, что в Грузии они сначала раздавали российские паспорта, а затем за паспортами пришли российские танки. Я в той статье говорил, что в Крыму даже не надо выводить войска. Там есть Черноморский флот России, контингент около 25 тысяч вооруженных сил, это превышает намного те силы, которые были расквартированы в Крыму со стороны Украины. Je disais à l'époque dans cet article que d'abord la Russie avait distribué des passeports et après les passeports sont venus des chars. Et je disais même que la situation de la Crimée donc la particularité de la situation criméenne est dans le fait qu'il y a déjà une base militaire à Sébastopol et que la Russie maintient là-bas 20 000 hommes, donc un contingent militaire qui est supérieur aux forces militaires de l'Ukraine en Crimée. В Украине, несмотря на как бы это тяжелое не было, надо немедленно денонсировать договор о пребывании Черноморского флота. Et je disais que, quelles que soient les difficultés de l'Ukraine, il faut d'urgence dénoncer les accords donc, de stationnement de la flotte de la mer Noire en Ukraine, en Sébastopol. И провести тщательную проверку наличия двойных паспортов, потому что мы не располагали сведениями, что российское консульство нелегально раздавало многим русскоязычным жителям российские паспорта. Et de vérifier, enfin contrôler la présence de double passeport, de double nationalité, puisque nous savions à l'époque que le consulat russe, de manière illégale, distribuait des passeports russes. Ну, реакции со стороны официальных властей не было, хотя об этом говорил не только я, атаковал наш, к сожалению, у нас руководство. Il n'y a pas eu de réaction de la part des autorités officielles, alors que je n'étais pas le seul à soulever la question. Malheureusement, c'était tel était notre pouvoir à l'époque. Позднее даже мне в руки попало одно секретное такое аналитическая справка службы безопасности Крыма своему начальству в Киеве, где они там анализируют межнациональные отношения, политическую ситуацию в Крыму. И в этой связи говорится, что вот крымские татары и их лидеры в провокационных целях с целью осложнить отношения между Украиной и братской Россией делают такого рода заявления о необходимости вывода Черноморского флота. Et depuis, j'ai eu l'occasion de tenir en main un rapport fait par les services de sécurité de Crimée, rapport qui avait été envoyé à Kiev, donc dans la capitale, où on disait que les Tatars de Crimée, donc c'était un rapport consacré à la situation politique et économique de la région. Ce rapport disait que les Tatars de Crimée, donc dans le but de provocation, soulèvent la question de présence de la flotte de la mer Noire. Ну, дальнейшие события, вы же знаете, нас год с лишним тому назад, 27 февраля, это впервые люди с необразовательными знаками, по сути дела, террористы захватили здание парламента и Совета министров Автономной Республики, заставили депутатов принять обращение к Путину о присоединении Крыма к России. Дальше потом уже пошли русские солдаты. Vous savez qu'il y a un an, donc le 27 février, des hommes sans signe instinctif ont pris d'assaut le Parlement et le gouvernement de la République autonome de Crimée, ont obligé les députés
à faire un appel à Poutine, et donc vous connaissez la suite. Самое интересное то, что Россия все время отрицала. До последнего момента отрицала, что у нее там на территории Крыма действуют российские спецназовцы, силы специального назначения. Jusqu'à ces derniers temps, la Russie niait la présence et l'utilisation faite des forces spéciales, des spetsnaz, sur le territoire de la Crimée. Вообще все структуры власти на территории автономной республики были так пронизаны представителями разведки России, что не составляло, конечно, потом труда российским службам быстро, без всякого сопротивления, полностью оккупировать весь полуостров. La présence des réseaux, en fait, des forces spéciales, des agents en fait russes leur prégnance était tellement forte que dans tous les réseaux et tout le système de pouvoir de gestion de Crimée en était rempli, et donc il leur était facile ensuite de prendre des décisions et d'agir. Но у них больше всего россияне вызывали опасения, тревоги, как же поведут себя крымские татары. Et leur plus grande inquiétude était donc le comportement, la position adoptée par les Tatars de Crimée. Вот если обратите внимание, кто будет там просматривать прессу, прямо с момента присоединения, с момента провозглашения независимости Украины, вот по вопросу Крыма российская пропаганда в отношении крымских татар была всегда враждебной. Si vous avez l'occasion de feuilleter la presse, vous vous rendrez compte que la presse et la propagande russe a toujours été très hostile à l'égard des Tatars de Crimée. Вся эта пропаганда сводилась к тому, что вот крымские татары, они такие экстремисты, они сепаратисты, они будут создавать проблемы для Украины, и поэтому не надо поощрять их возвращение в Крым. Donc le sens de cette propagande résidait dans le fait de dire que les Tatars de Crimée sont des extrémistes qui constitueraient un problème pour l'Ukraine, et donc il ne faut pas encourager leur retour en Crimée. И всегда представляли нас как настроенными очень антирусские, антироссийские, хотя у крымских татар никогда какой-либо фобии, какой-то там неприязни к людям по национальному признаку никогда не было. Donc on présentait toujours les Tatars de Crimée comme les anti-russes, comme donc des russophobes, alors que les Tatars de Crimée n'ont jamais eu de comportement ou de manifestation de rejet à l'égard des gens d'autres origines ethniques ou religieuses. И вот когда уже начались действия, я что-то очень недоброе я почувствовал еще задолго, за несколько недель до этих событий, а точнее это было 13 февраля прошлого года, когда со мной встретился в Крыму представитель Российской Федерации. Он говорил очень много комплиментов почему-то о крымских татарах, и вдруг сказал, что со мной хотел бы встретиться Путин. J'ai pressenti quelque chose de mauvais lorsque, quelques jours avant, le 13 février pour être précis, j'ai été contacté par le représentant de la Russie en Crimée qui m'avait dit que Vladimir Poutine souhaitait me rencontrer. Меня это тогда очень удивило. Я говорю, а почему это со мной надо встречаться? И вообще, о чем хочет со мной говорить ваш Путин? И это не мой уровень, у нас есть глава государства. Et j'ai répondu, mais pourquoi est-ce qu'il veut me rencontrer? Qui suis-je? Ce n'est pas du tout de son niveau. Nous avons un président dans notre pays. Но он сказал, что Путин очень хотел бы поговорить со мной о будущем Крыма. Il m'a répondu que Poutine a très envie de parler avec moi de l'avenir de la Crimée. Я ответил, что о будущем Крыма тоже надо разговаривать не со мной, а с нашим руководством. Ce à quoi j'avais répondu que l'avenir de la Crimée, c'est également un sujet dont il devrait parler plutôt avec nos dirigeants. И вообще, я не готов к такой встрече, надо сначала выяснить, чего вообще хочет ваш Путин от нашего Крыма. Et donc je dis que je ne comprends pas de manière générale les raisons de cette rencontre. Il faut d'abord comprendre ce que Poutine veut à notre Crimée.
Ну, это была такая вот закрытая информация, мы ее для прессы не давали, но в своем кругу это нас, конечно, тогда очень озадачило. Мы же почувствовали, что что-то, какие-то будут происходить нехорошие события. À l'époque, c'était une information qui n'avait pas été rendue publique, mais nous, dans nos milieux, nous étions extrêmement inquiets et nous sentions que cela ne présageait rien de bien. В это было, я вам говорю, 13 февраля, это еще до бегства Януковича, то он был еще тогда при власти, а Путин в это время находился в Сочи. Mais c'était donc encore le 13 février, Yanukovych était encore là et Poutine à l'époque était à Sochi. Ну, то, что Янукович убежит, уже было ясно многим, потому что так развивались события. И, наверное, это было ясно Путину тоже. Le fait que Yanukovych finirait par fuir était clair pour beaucoup de gens et sans doute pour Poutine aussi. Ну, а потом все-таки, когда уже эти события произошли, когда Янукович бежал, установилась новая власть, и начались события по отторжению Крыма, тогда произошло, опять поступило предложение о встрече с Путиным, я опять отказался, но согласился на встречу с вице-премьером, премьер-министром Татарстана, президентом Татарстана, Витемиром Шайгиевым. Ensuite, quelques jours plus tard, lorsque Yanukovych s'était enfui et le processus d'annexion avait commencé, j'avais reçu une autre invitation de rencontrer Poutine, que j'avais déclinée également, mais j'avais accepté de rencontrer le président du Tatarstan à l'époque, M. Jarville. Но так получилось, что приехал в Москву, Шайгиев сказал, что хотел бы со мной переговорить Путин тоже. Mais une fois à Moscou, M. Jarviev m'avait dit que Poutine voulait également me rencontrer. Но до этого предложения у нас был длительный разговор с Шайгиевым. Правда, он не говорил о том, что да, хорошо, что Крым присоединили к России. Он говорил о том, что может он сделать, как тоже поволжский татарин, своему братскому крымско-татарскому народу в той ситуации, в которой мы оказались. Et avant cela, nous avons eu de longues conversations avec lui où, donc, sans être clair, il demandait ce qu'il pouvait faire lui en tant que tatar de la Volga pour le peuple frère de Tatars de Crimée. Ну, я ему наивно говорю, вы здесь вообще-то влиятельный политик, скажите своему Путину, что он совершил большую ошибку, то есть надо немедленно исправлять эту ошибку, потому что своими действиями он нанес такой ущерб взаимоотношениям наших стран, что это след останется на многие десятилетия. Je lui avais répondu, vous êtes un homme politique influent, vous devriez peut-être expliquer à votre président qu'il avait commis une énorme erreur et ce qu'il a fait allait influencer, impacter pour de longues années des relations entre nos deux pays. Шамиль тогда грустно улыбнулся и говорит, ну вы об этом сами скажите Путину, он ждет вас на телефоне. Il a eu un sourire amer et il m'a dit, mais dites-le lui-même, dites-le lui vous-même, le voici à l'autre bout du fil et il m'a donné le téléphone. И вот мы поднялись потом на второй этаж, у меня там переговорная комната, только диван, там кресло и телефон. Прямой телефон, Et donc nous avons changé de chambre, nous sommes allés dans une salle de conférence ou un bureau de discussion où il y avait donc un divan, des fauteuils et donc un téléphone. Разговор продолжался где-то 35-40 минут, наверное, мы засекал, примерно так говорили сами. La conversation a duré, à ce qu'on m'a dit, environ 35-40 minutes. Вот я почему об этом говорю, вот мне что, во-первых, очень странным показалось в разговоре с Путиным. Он рассказывал о том, что вот в Украине власть захватили фашисты, бандеровцы, бандиты, что вот ему надо спасать эту страну. Au cours de cette conversation, Poutine avait dit, voilà, l'Ukraine est entre les mains, le pouvoir avait été pris par les fascistes, les bandéristes, et donc maintenant le devoir qu'il a, lui, Poutine, est de sauver ce pays. Я понимаю, когда он эту пропаганду говорит для своих жителей,
Вы говорите это человеку, который пришел с Майдана, участнику этих событий, и был получен очень странно. Je comprends quand il raconte cette propagande à l'intérieur de son pays, c'est une chose, mais dire cela à un homme qui a passé par le Maïdan, qui a participé à ces événements, était pour le moins étrange. Еще что у него мне такое показалось как-то не очень адекватным, он говорил о том, что у него есть опасения, как бы между российскими солдатами в Крыму и крымскими татарами не были спровоцированы какие-то кровопролития. Ce qui m'a interpellé également, c'est qu'il avait dit qu'il craignait qu'il y ait des provocations et des altercations entre les soldats russes et les Tatars de Crimée. Я говорю, почему это мне показалось неадекватным, потому что в те же дни, прямо в тот же самый день, Путин заявлял в прессу о том, что никаких вооруженных сил России в Крыму нет. Pourquoi cela m'a interpellé parce que le jour même, devant la télévision, Poutine déclarait qu'il n'y avait pas du tout de soldats russes en Crimée. Ну, по большому счету, конечно, у Путина была попытка нейтрализовать крымских татар, чтобы они, как представители коренного народа, если не приветствовали бы, там, скажем, акт аннексии Крыма, то, по крайней мере, чтобы они активно не выступали против него. L'objectif de Poutine était de neutraliser les Tatars de Crimée en tant que peuple autochtone pour qu'ils, au moins, enfin, sinon s'ils ne salueraient pas l'arrivée de la Russie, qu'au moins ils restent neutres. Но по большому счету у меня создалось впечатление, что Путин хотел тоже в Крыму иметь в лице числа крымских татар кого-то типа Рамзана Кадырова, чтобы выполнял там его пожелания. Mais j'ai compris aussi que Poutine avait sans doute cherché à avoir en Crimée quelqu'un de docile, à l'instar de Ramzan Kadyrov. Но в Крыму этого не получилось, и так сложилось, что наиболее организованные такой вот протестные группы, это были все-таки оказались крымские татары. Son dessin, son projet a échoué et il s'est avéré que le groupe le plus organisé qui a été capable de faire de manifester une résistance était justement les Tatars de Crimée. Он мне рассказывал о том, как он быстро решит все проблемы крымских татар, сделает очень много, намного больше за несколько месяцев, сделает намного больше, чем сделала Украина для крымских татар в течение всех 23 лет своей независимости. Au cours de cette conversation, Poutine m'avait promis de monts et merveilles, il m'a promis en quelques mois faire plus que l'Ukraine en 23 ans de l'existence de l'Ukraine indépendante, de présence des Tatars en Crimée. Я говорю, конечно, большое спасибо, мы очень нуждаемся в помощи, тем более, что Россия несет ответственность за то, что в каком мы положении оказались, потому что когда нас депортировали и подвергли геноциду 70 лет назад, в 1944 году, мы были в составе Российской Fédération. Je l'avais remercié et je l'avais dit que nous serions ravis puisque les Tatars de Crimée ont besoin d'aide et d'autre part la Russie porte une responsabilité dans ce qui nous est arrivé puisque lorsqu'il y a 70 ans nous avons été déportés, la Crimée à l'époque faisait partie de la Fédération de Russie. Но опять-таки я сказал, для того, чтобы оказывать нам помощь в решении наших проблем, нам надо все равно вести переговоры с нашим руководством. А для того, чтобы эти переговоры были продуктивными, и вообще, чтобы эти переговоры стали возможными, ему в первую очередь надо вывести свои войска с нашей территории. Mais je lui avais dit que pour que ces questions puissent être discutées et réglées, il faudrait qu'il en parle avec notre direction et que de toutes les manières, préalable à cette discussion devrait être le retrait des troupes russes de la Crimée. И вот он тогда сказал, что давайте подождите еще 4 дня, мы проведем референдум, узнаем мнение крымского народа. Такой народ, оказывается, крымский. Alors il m'a répondu, écoutez, attendons 4 jours, attendons l'expression du peuple de Crimée. Et là, j'ai appris l'existence d'un peuple de Crimée.
очень таких вежливых, дипломатичных тонах пытался ему объяснить, что этот референдум никто признавать не будет, потому что она противоречит как нашему внутреннему законодательству. Я даже сказал так, определять статус территории другой страны на основе местных референдумов со стороны другой страны, это такой абсурд. Я даже сказал так, что можно провести референдум на отдельных улицах, в селах, можно обнаружить, что некоторые села или улицы захотят присоединиться к Японии, к Соединенным Штатам. Референдум доводит до такого абсурда. J'avais essayé de lui répondre le plus poliment possible qu'on ne peut pas organiser un référendum territorial portant sur les questions de l'ensemble du pays dans un pays sur la base des lois de notre pays et que avec le même succès on pourrait organiser des référendums dans certaines rues ou certains immeubles et apprendre que telle rue ou tel village voudrait faire partie du Japon ou des États-Unis. Ну, он стоял. Я еще ему говорил о том, что вот эти разговоры о праве народа на самоопределение, они, нельзя их так трактовать. Во-первых, право на самоопределение – это право коренного народа на самоопределение, но не всех переселенцев, которые проживают. Donc je lui avais dit que ce projet était absurde et je lui avais dit également, puisqu'il avait invoqué le droit des peuples à l'autodétermination, je lui avais dit que ce droit des peuples à l'autodétermination ne concerne que les peuples autochtones et on ne peut pas étendre ce droit sur l'ensemble des personnes déplacées installées sur ce territoire à un moment donné. Я даже его уведомил, сказал, что вот я как представитель коренного народа уведомляю вас, что высший представительный орган крымских татар, коренного народа Крыма, уже принял решение бойкотировать этот референдум. Мы там участвовать не будем. Et je l'avais informé que, donc, en tant que représentant du peuple autochtone de Crimée, qui est doté d'un organe suprême, qui est le Medjlis, que le Medjlis s'était déjà prononcé, il a pris la décision de boycotter ce référendum, que ce référendum donc, contrevient à la législation ukrainienne, que personne n'allait reconnaître ce référendum et que donc, tout cela n'avait aucun sens. Я вот, может быть, несколько подробнее остановлюсь на этом референдуме, потому что где бы ни был, в какой бы стране ни был, обычно вот представители России или сторонники России всегда аргументируют тем, что это было волеизлияние народа Крыма, людей, проживающих в Крыму. Вот апеллируют такими цифрами, что вот участвовали 82 или 85% жителей Крыма, из них 95 они сказали за присоединение к России. Je m'arrêterai un peu plus longuement sur ce référendum puisqu'on invoque très souvent cet argument comme la preuve clé. Donc on dit partout que 80% de la population, ou environ 80% ont participé à ce référendum et 90% s'est prononcé pour le rattachement à la Russie. Я, во-первых, могу сказать, что никогда за всю историю Крыма, последние 23 года, после независимости Украины, такого процента участия, что было там 80, никогда не было. Вот последние выборы в 2012 году, парламентские выборы, где очень горят страсти, все там, то было процент участия в этих выборах где-то 48. У крымских татар несколько выше, но не намного, где-то 53% было у крымских татар. Je dois d'abord dire que la participation générale n'est jamais aussi haute en Crimée aux dernières élections parlementaires en 2012, où il y a eu quand même beaucoup de passion et beaucoup de tension. Il y a eu 46-48% de participation. Parmi les Tatars de Crimée, la participation a été plus importante, mais si on rapporte à l'ensemble du territoire criméen, donc c'était en dessous de 50%. Поэтому утверждение о том, что там участвовали 85 или 82% жителей Крыма, это было заведомо ложь. Это никто абсурд был, такого не было. Et donc parler de la participation de 82 à 85% est un mensonge éhonté et absurde. Cela n'a jamais été le cas.
И это причем при полном бойкоте этого референдума со стороны крымских татар, который составляет 15% населения полуострова. Sachant qu'il y avait un boycott total de ce référendum de la part des Tatars de Crimée. 14%, excusez-moi. Мы вот имеем возможность почти с точностью, с большой точностью определить, сколько наших соотечественников участвуют в тех или иных выборах, в том числе и в референдуме. У нас есть такая система подсчета. Nous avons la possibilité, donc un système de calcul très précis qui nous permet de déterminer combien de personnes ont participé aux élections ou aux différents référendums. Вот об электоральном поведении крымских татар можно, скажем, узнать по контрольным каким-то населенным пунктам, где, скажем, процент крымских татар составляет 90% и более. Le comportement, donc la tendance générale des Tatars de Crimée peut être apprécié par quelques points clés, quelques localités où les Tatars représentent plus de 90% de la population. И мы подсчитали, что на этом референдуме из 180 тысяч крымских татар, имеющих право голоса, приняли участие в референдуме от 900 человек до 1200 в таких пределах. То есть где-то 0,5%. Donc nous avons pu déterminer avec précision que sur 180 000 Tatars de Crimée vivant en Crimée ont participé entre 500 et 900 personnes, c'est-à-dire un demi-%. Но это еще не значит, что вот эти 900 или 1000 человек проголосовали для присоединения к России. Там был еще второй вопрос. Хотите ли вы, чтобы Украина осталась в составе Украины, но с более расширенными полномочиями? Ce qui ne veut pas dire que ces 500, 900 ou 1000 personnes ont répondu par la positive à cette question de rattachement, puisqu'il y avait une autre question qui demandait si on souhaitait que la Crimée reste au sein de l'Ukraine avec des prérogatives élargies. Поэтому некоторые наивно полагали, что если они пойдут на референдум, проголосуют за второй пункт, то вдруг там... Et donc certains pensaient naïvement que s'ils venaient au référendum et votaient par la positive à la deuxième question, la Crimée resterait au sein de l'Ukraine et tout ira bien. Но что касается участия русскоязычных, оно тоже было намного менее таким пассивным, чем, скажем, в предыдущих выборах. И мы давали оценку, что в целом по Крыму, наверное, проголосовали около 40, ну не более 40%. Et je dois dire que même la population russophone de Crimée n'était pas aussi active qu'on tente de le présenter. Nous avons pu déterminer que la participation tournait autour de 40% au sein de ce segment-là. Мы потом получили более точную цифру. Nous avons pu avoir un chiffre plus précis. Это документ, докладная записка Федеральной службы безопасности Крыма своему начальству в Москве, где сообщается, что в референдуме приняли участие 34,2% жителей Крыма. Et donc on a un chiffre très précis, donc le rapport de service de sécurité de Crimée à Moscou qui parle de 34%. 34,2% de participation. Но, тем не менее, везде, кстати говоря, вот завтра будет на сессии ЮНЕСКО, там тоже документ подготовлен российской стороной, где также говорится о том, что это было самоопределение народа Крыма, что там более 80% жителей Крыма высказали за присоединение к России. То есть та демагогия, которую они запустили тогда, она продолжает действовать. Néanmoins, partout, à chaque occasion, on continue à parler de l'expression populaire de plébiscite et de soutien massif au niveau de 80% de la population qui serait prononcée pour donc, le passage à la Russie, c'est-à-dire que la propagande et les chiffres énoncés à l'époque continuent à être véhiculés.
То, что произошло далее, она, в общем-то, оправдала, к сожалению, наши наихудшие ожидания. Ce qui s'est passé après a malheureusement justifié nos pires craintes. Правда, некоторые опасались, что крымских татар, как в 1944 году, снова будут депортировать в удаленные регионы России. Certains redoutaient que les Tatars de Crimée, tout comme en 1944, seraient déportés vers les régions éloignées de la Fédération de Russie. Я в это не очень-то верил, потому что все-таки на дворе 21 век, что так, как это было в 1944 году, посадили в товарные вагоны офицеров, то не могло быть. Но тем не менее, такие опасения были. Je n'y croyais pas tellement puisque nous sommes au XXIe siècle et on ne peut plus charger les gens comme ça dans les wagons à bestiaux, mais il y a eu ces craintes d'exprimer au sein du peuple criméen. На практике сейчас вот эта вот оккупация немножко напоминает оккупацию Крыма еще 250-летней давности в Екатерине II, когда тоже были этнические чистки, но прямой депортации не было. Просто российская администрация создавала такие условия, невыносимые для коренного населения, что они вынуждены были покидать свою родину. L'occupation actuelle ressemble davantage à l'occupation d'il y a 250 ans, lorsque Catherine II s'est emparée de la péninsule, et lorsqu'on a créé l'atmosphère du nettoyage ethnique, lorsque l'administration crée des conditions insupportables, invivables, poussant les Tatars de Crimée à quitter la péninsule. Но вот так она получилась и при Екатерине II, потом и в результате той политики, которую проводила царская Россия, крымские татары очень скоро, уже к моменту большевистской революции 17 года, на своей родине оказались национальным меньшинством. Et donc cette politique était extrêmement efficace puisque un peu plus d'un siècle plus tard, lorsque le pouvoir soviétique s'était installé en Crimée, les Tatars de Crimée représentaient déjà une minorité dans la presqu'île. А в соседней Турции, куда большинство крымских татар переселялись, сейчас проживает крымских татар, выходцев из Крыма, их потомков примерно 10 раз больше, чем в самом Крыму и вообще во всем постсоветском пространстве. Comme résultat, aujourd'hui en Turquie vivent donc des descendants ou des ressortissants directs de Crimée, donc leur nombre est 10 fois supérieur au nombre des Tatars présents aujourd'hui sur la péninsule et dans tout l'espace post-soviétique. Сейчас мы обращаемся ко всем своим соотечественникам с призывом не покидать Крым. Aujourd'hui, nous appelons tous nos compatriotes de ne pas quitter la Crimée. Мы призываем их переждать этот оккупационный период и не покидать родину, потому что за возвращение на эту родину мы несколько десятилетий боролись с советской властью. Nous les appelons à ne pas quitter la Crimée puisqu'ils nous sont battus pendant des décennies contre le pouvoir soviétique pour justement le droit de revenir sur nos terres. Но в Крыму установился такой режим, который вынуждает людей. Mais le régime instauré en Crimée aujourd'hui est tel qu'il pousse les gens à quitter leur pays. Во-первых, полностью, можно сказать, упразднены какие-то демократические свободы. Tout d'abord, toutes les libertés démocratiques sont pratiquement anéanties. Цензура полностью не существует, там нельзя употреблять те или иные выражения. Но отличие от советской власти в том, что, скажем, при советской власти ничего вообще опубликовать невозможно было. Тогда не было этих интернетов, там, пресса все контролировалась, невозможно было опубликовать. Сейчас можно опубликовать, но расправа придет потом. Это уже опубликованные вещи. La censure est forte, elle est tout aussi forte qu'à l'époque soviétique, à la différence qu'à l'époque il n'y avait pas d'internet, donc on pouvait physiquement, on ne pouvait pas publier. Aujourd'hui on peut publier, on peut réussir à diffuser, mais donc la sanction viendra après. За прошедший год этой оккупации мы насчитали более сотни обысков в домах
в домах, школах, мечетях крымских татар. Durant l'année qui vient de s'écouler, nous avons comptabilisé plus d'une centaine de descentes ou de perquisitions dans les écoles, dans les églises, dans les maisons des Tatars de Crimée. Я вот сейчас перед вами выступаю, но я сейчас только получил информацию по телефону о том, что в 2 домах в Крыму сейчас идут обыски. Au moment même où je vous parle, je viens de recevoir l'information qu'il y a une perquisition qui est menée dans 2 maisons de domicile en Crimée, de nos activistes. Поводом обыска для обыска бывает, они говорят, что ищут оружие, и запрещенную литературу. Donc le motif officiel est la recherche des armes et de la littérature interdite. Ну, насчет оружия понятно, а вот запрещенная литература, мы уже термин нами забыли, за годы независимости мы не знали, что это запрещенная литература. Alors, bon, on voit à peu près le motif concernant les armes, mais l'expression littérature interdite en 23 ans d'indépendance, nous avons pratiquement oublié ce que cela veut dire. А они там составили целый том перечень этих книг, которые, оказывается, нельзя людям читать, там религиозная, политическая литература. Et eux, ils ont établi tout un volume contenant la liste des livres qui sont interdits à la lecture ou interdits de les posséder tout simplement. Donc il y a des littératures religieuses et autres. Разумеется, люди не изучают этот у них том запрещенной литературы, поэтому любой читающий себя обязательно, наверное, идет на какую-то книгу, которая по русским, российским стандартам нельзя читать и хранить, является преступлением. Alors bien évidemment, personne ne lit ce volume et toute famille qui possède une bibliothèque, à coup sûr, aurait 1 ou 2 livres qui feraient partie de cette liste et donc est susceptible d'être sanctionné. И вот они заходят в дома, переводят все, найдут, не найдут. Но обязательно забирают всю информацию из персональных компьютеров. Ils viennent donc ils font leur descente, ils perquisitionnent tout. S'ils trouvent quelque chose, bien. S'ils ne trouvent rien, tant pis. Mais ils prendront, de toute manière, ils importeraient donc le contenu des ordinateurs qui sont en possession des gens. En tout cas, je ne connais pas de cas où donc les ordinateurs ou le contenu, enfin les disques durs n'étaient pas emportés. Вот это вот атмосфера, я говорил о том, что нынешний режим во многом напоминает Советский Союз, советский режим, но в советском режиме были разные периоды. Так вот, нынешний режим, он никак не напоминает перестроечный режим советского периода. Он намного хуже, где-то, скажем, 50-е, где-то сталинские времена напоминает. On compare souvent ce régime avec le régime soviétique, mais le régime soviétique a aussi connu des différentes périodes. En tout cas, ce n'est pas du tout le régime soviétique de l'époque de la perestroïka, c'est plutôt le régime soviétique des années 50, donc de la période stalinienne. Основное вот сейчас преобладающее чувство людей, вот если вы там поговорите с жителями Крыма, во-первых, смотря на какие темы разговаривать, про политику с вами никто не будет разговаривать, потому что это очень опасно. Si aujourd'hui vous essayerez vous avez l'occasion de discuter avec les habitants de la Crimée, d'abord il est possible que les gens ne veuillent pas parler de la politique puisque ça peut être dangereux. Телефоны тотально прослушиваются, электронные почты тоже не рекомендуется пользоваться, потому что это просматривается. Les téléphones sont sur écoute, le courrier électronique est lu. Очень стал популярным такое доносительство, стукачество. Ce qui commence à se répandre de plus en plus, c'est la délation, c'est le fait de dénoncer ses voisins. Но вот на этом фоне происходят удивительные вещи. Я недавно прочитал, что, по-моему, Forbes или еще какая-то там канадская фирма проводили, оказывается, опрос
жителей Крыма на предмет того, хотят ли они остаться в составе России или хотят другого. J'ai appris récemment que Forbes ou un autre organisme canadien avait fait un sondage en Crimée pour savoir si les habitants de Crimée voulaient être au sein de la Russie ou ailleurs, enfin quel était leur souhait. Так вот, по результатам их опроса, оказывается, получалось, что 85% жителей Крыма хотят быть в составе России, а всего лишь 15% как-то не определились. Et donc ce sondage disait que 85% de la population souhaiterait être au sein de la Russie et 15% ne se déterminaient pas. Когда меня попросили прокомментировать данные той солидной исследовательской группы, которая сделала такое открытие, я сказал, что эти люди не просто платная агентура Кремля, или же крупные идиоты, которые не понимают, что по телефону спрашивать людей, хотят ли они выбрать или нет, это просто, ну, заведомо зная, что на 100% прослушивают по телефону и задавать вопросы. On m'a demandé de commenter ce résultat et le sondage fait par une société respectable et moi je leur ai répondu que les gens qui ont mené cette enquête sont soit des idiots, soit des agents à la solde de Moscou, puisque faire aujourd'hui un sondage par téléphone en posant une telle question, sachant que les téléphones sont sur écoute, c'est de l'idiotie complète. Рассказать сейчас по телефону, что вот я хочу в состав ответственной в Украину, ну это надо быть камикадзе. Это просто заведомо знать, что ты завтра, сегодня уже там приезжаешь. С тобой решить. Répondre aujourd'hui par téléphone qu'on veut être au sein de l'Ukraine, c'est être kamikaze, c'est savoir que le soir même ou le lendemain, il faudrait s'attendre à une visite du FSB. Сейчас Крым покинуло, по данным Верховного комиссариата ООН по делам беженцев, где-то около, это данные прошлого года, лето прошлого года, около 20 тысяч человек. Selon le Haut Commissariat pour les réfugiés, près de 20 000 personnes ont quitté la Crimée, mais ce sont des chiffres de l'année dernière. Ну, из них более половины крымские татары, хотя, как я уже говорил, они составляют всего 14% населения полуострова. Plus de la moitié de ces 20 000 sont des Tatars de Crimée, sachant que les Tatars de Crimée ne représentent que 14% de la population criméenne. Aujourd'hui, ce chiffre donc, de réfugiés, de ceux qui ont quitté la Crimée, est sans doute bien supérieur. Et il y a tout lieu à craindre que ce flot de réfugiés augmentera. В первую очередь, это, конечно, политические преследования, крымские татары больше всего, наверное, вынуждены будут покидать. Tout d'abord, ce sont des persécutions politiques et ce sont des Tatars de Crimée qui quitteront la Crimée en premier. Но по экономическим причинам тоже покидают сейчас Крым, потому что ситуация экономическая довольно значительно ухудшилась. Mais il y a aussi des réfugiés économiques puisque la situation économique a sensiblement empiré. Ну вот, если люди из, так сказать, части благополучной России за продуктами питания ездят на прикордонную часть Украины, которая ведет изнурительную войну, то можно представить себе, какое положение людей в том. Si les habitants de la Russie, donc de la partie continentale de la Russie, viennent faire leurs courses en Ukraine, qui est aujourd'hui affaiblie par la guerre, vous imaginez ce qui se passe en Crimée qui est exsangue. Но сейчас задается вопросом, где выход, что будет дальше. On se pose souvent la question où est l'issue, qu'est-ce qui nous arrivera, quelle est la solution. Ну, я однозначно скажу, что мы ничего хорошего в перспективе не ждем. Je répondrai sans équivoque, nous n'attendons rien de bien de l'avenir. Но надеемся, что все-таки у мирового сообщества хватит разума и дальновидности, чтобы прекратить вот эту агрессию, чтобы добиться освобождения оккупированной территории. Ибо это
не только вызов Украине, это вызов всему мировому сообществу. Mais nous espérons sincèrement que la communauté internationale aura suffisamment de sagesse, suffisamment de patience et de perspicacité pour trouver une solution, puisque ce qui s'est passé, c'est un défi non seulement à l'Ukraine, mais à l'ensemble de la communauté internationale. Если кто-то думает, что вот если, скажем, подарить Путину этот Крым, может быть, он успокоится и дальше не будет вести себя более прилично, я думаю, это будет очень большое заблуждение. Si quelqu'un pense qu'il suffirait d'offrir la Crimée à Poutine et qu'il s'en contenterait et qu'il se calmerait, c'est une très grande erreur. Можно провести исторические параллели. Вот, в 1938 году, чтобы умиротворить Гитлера, ему подарили Судетскую область Чехословакии. On peut se souvenir de l'histoire et donc rappeler que dans les années 30, pour apaiser Hitler, on lui avait offert des Sudètes, donc une région de Tchèque. И британский премьер-министр Чемберлен, который участвовал в подписании этого договора, вернувшись в Лондон, говорил радостно: «Я вам привез мир». Et Chamberlain, donc le représentant britannique qui avait signé les accords de Munich, à son retour à Londres, avait annoncé triomphalement qu'il avait amené la paix. Но на самом деле оказалось, что он принес Вторую мировую войну. Il s'est avéré en réalité qu'il avait amené la Seconde Guerre mondiale. Я думаю, что если будет такая близорукая политика и дальше в отношении политики Путина, ничего хорошего нашу планету не ждет. Et je pense que cette politique à courte vue à l'égard de Poutine n'apportera rien de bien à notre planète. Извините, я долго говорил. J'étais un peu long, je suis désolée.